Всем привет! Ну что ж, уважаемые друзья, уважаемые почитатели программы H-файлы, у меня есть две новости, одна хорошая, другая плохая. Начну я, пожалуй, с плохой. Программа H-файлы больше выходить не будет. Я пытался записать последнюю программу H-файлы, именно последнюю, но не получилось, скоро поймете почему. Но я хочу уведомить вас о том, что комментировать больше тот бред, который происходит в Украине, я больше не хочу. И нет смысла никакого этого делать. Вы сами видите, что там прекрасно видите, что там происходит. И еще если я буду так все комментировать, в общем, душа уже не лежит. А душа лежит там, где я сейчас нахожусь. Нахожусь я сейчас в Португалии, в городе Коимбра, вернее, не в самом городе, а в пригороде, точнее, в неком поселке. Поселок называется Педруля. И это, в общем-то, вторая уже хорошая новость. Не потому, что он называется Педруля, а потому, что я в Португалии. Кстати, насчет Педрули, я в свое время в Украине жил на улице Ляшко Попеля, а вот здесь я живу в поселке Педруля, так что в чем-то, где-то мы здесь похожи. Итак, я приехал в Португалию посмотреть, как здесь живут люди, и, в общем-то, посмотреть, может быть, стоит здесь жить. Все-таки это европейская страна, пускай и самая бедная. И поэтому я думаю, что есть смысл делать такие видеоблоги, видеозарисовки из этой страны, где я пребываю, и рассказывать вам о своих впечатлениях. Я назвал этот цикл «Португалия для чайников». Я хотел сначала назвать этот цикл «Европа для чайников», но поскольку я пока пребываю в Португалии и был только в Милане, и всей Европы не видел, поэтому нельзя говорить о всей Европе. Да? Я буду говорить только о Португалии, точнее о той маленькой ее части, в которой я нахожусь. Итак, маленькое такое селение или поселок городского типа, или я не знаю, как его назвать, в общем, село Педруля, достаточно такое тихое, можно даже сказать забитое в чем-то. Оно мне напоминает больше, вот если вы видите за моей спиной, да, вот такие улочки, оно мне напоминает больше, Крым. Вот Семииз где-то, Алупка, Алушта. Вот я вам сейчас покажу некоторые, так сказать, детали этого поселения, а вы посмотрите. Вот смотрите, за моей спиной, да. Кстати, за моей спиной футбольное поле. Здесь футбольных полей достаточно много. Футбол здесь развит. Не зря, в общем-то, Португалия стала чемпионом, да, чемпионом Европы по футболу. Кстати, здесь это очень отмечали, пафосно и помпезно. Я думаю, что у нас это было бы точно так же. Идем дальше. Итак, вот такое вот маленькое село. Вот такие вот улочки, вот такие дома. Здесь есть несколько особенностей, я вам скажу, вот этого поселка, этого села. Во-первых, дома здесь такие одноэтажные в основном, и дверь выходит прямо на улицу. Вот открываешь, и ты прямо выходишь на улицу. У некоторых есть гаражи, и то есть вот гараж, тоже ты заходишь во двор там. То есть, грубо говоря, дворов нет как таковых. Иногда есть вот такие небольшие маленькие дворики, вот они, Но все равно, то есть дверь открывается, сразу выходишь на улицу. И, собственно, вся архитектура построена по такому принципу вагон, да? То есть первая комната, вторая комната, третья. Это длинный коридор, а вдоль коридора такие комнаты. Чем-то похожи на наше общежитие. Вот с одной стороны стена глухая, допустим, а с другой стороны несколько комнат. И в конце находится кухня, туалет, ванная. Вернее, кухня отдельно, а туалет и душевая кабина или ванная это в одном, так сказать, флаконе, в одном помещении. То есть достаточно тесно. Опять же, судя по рассказам моих знакомых, этот вот именно район, вот этот маленький, это уже, так сказать, для нас это как трущоба, да, то есть вот бедные люди живут не особо. Хотя я проезжал по дороге, я видел достаточно богатые виллы, можно сказать, и просто дома отдельные с машинами, там, некоторые даже с бассейнами. Что еще? Два мифа я хотел бы развенчать сразу же. То есть, что европейцы законопослушные люди, они ходят там только на зеленый свет и так далее. Нет, ходят на красный. Вот я был вчера в Коимбре. Красный свет горит довольно долго, машин много, пешеходов мало. Пешеходы ждут, пока машины проедут, и идут себе на красный свет, никто их не останавливает, никаких там нет. Хотя, с другой стороны, когда я летел в самолете и встал раньше, чем сказала стюардесса, то есть, когда можно было отстегивать там эти ремни безопасности и так далее, то пол самолета вскочило, начало дико орать, и даже не понял сначала, что случилось. То есть, они именно орали мне, что типа нельзя, а самолет еще не остановился, ай-яй-яй. Я просто очень сильно удивился. Я не понял.
Так это всех взволновала моя безопасность или еще какая-то, не знаю. Вот, кстати, смотрите, прямо во дворе растет вот лимонное дерево. Вот лимоны можно срывать, вот, кушать, употреблять чай. Надо, кстати, будет попробовать, интересно, что тут за лимоны. Я даже не поленюсь. Сейчас вот этот лимончик сорву. Вот видите, совершил небольшую кражу. Ну, попробую, что это за лимончик такой будет. Вот. То есть фруктовые деревья растут. А самое главное, здесь такой теплый, я бы сказал, даже тропический, может быть, климат, да, такой крымский, но более насыщенный. Тут жара 35 градусов, это норма. А так и 42, и 45 градусов, вот недавно было. Вот, поэтому трава вся выгоревшая, но тем не менее виноград растет очень хороший. Вчера попробовал португальский портвейн, очень плохой, знаете, не шмурдяк. Хотя есть и шмурдяк, я попробовал на одной остановке, там останавливались мы, и я попробовал в кафешке вино, ну такое, знаете, крымские вина лучше. Ну, многие там, скажем, Массандра, например, да, или Бастардо. Но опять же, я пребываю тут не так долго, ну, не очень, то есть 3 дня это еще не срок, поэтому я еще могу много вам рассказать. Люди здесь доброжелательные очень. То есть, когда у нас в аэропорту пропала сумка, ну, это отдельная история, вот, то пока ее возвращали, люди, узнав, что у нас пропали вещи ребенка, принесли нам кучу вещей для малыша, кучу просто, причем некоторых абсолютно новых, вот, и достаточно дорогих, я вам скажу. Ну, вот вы можете посмотреть за моей спиной такая панорама, то есть Португалия это такая холмистая или горная страна, да, то есть они строят вот так вот, у них дороги очень крутые, и они тут строят даже дома, например, у них вот 4-этажный дом стоит возле дороги, а вход в середину дома, потому что 2 этажа над дорогой, а 2 этажа под дорогой. Ну так вот люди живут, то есть подземные этажи у них как бы, да, то есть или дороги не приподняли, вот. Что еще такого интересного могу сказать о том, что я увидел, о жителях. Ну, опять же, доброжелательные, улыбаются всегда, готовы прийти на помощь, все друг с другом здороваются, достаточно неспешные, даже, я бы сказал, в чем-то даже ленивые, да, то есть сами в себе, но хотя открыты, всегда здороваются, то есть открыты, интересуются тобой, если тебе нужна помощь, они помогут. Город, скорее всего, стариков. Населения. Ну, в принципе, Португалия, страна стариков, там социальное обеспечение очень хорошее, вот, хорошие пенсии. Вот, поэтому здесь культ детей. Детей здесь очень любят, ну, даже не просто любят, а боготворят. Любой ребенок это событие, к нему подбегают, его там часто задаривают, приветствуют, улыбаются ему, оля, оля, бомбино там и так далее. Вот я с детьми выхожу гулять и постоянно имею бешеный успех у местных жителей. Потому что им, тем более, когда я вышел со своим ребенком, тут не принято просто, а я вышел со своим ребенком, год и 8 месяцев, он голышом вышел, потому что очень жарко. Так они, конечно, это все, для них это был маленький шок. Хотя они, да, вот типа, хорошо, без одежды, но тут не принято, тут даже не принято ходить с голым торсом. То есть здесь нет таких людей, которые ходят в шортах и с голым торсом. Нет. Майка, рубашка, футболка должна быть. То есть вот так вот. Вот сейчас за моей спиной, если вы слышите, послушайте. Это церковь. То есть у них тут колокольный звон, время отбивает как-то, да? Вот такие вот за моей спиной, посмотрите. Вот такие дома. Есть вот такие дома. Вот это чуть дальше, да? Есть и большие. У всех почему-то красная черепица. Я еще когда летел на самолете сверху, я видел, что все дома такие с красной черепицей. Это очень прикольно. Кстати, такое любопытное наблюдение. Я когда летел над Италией, подлетая к аэропорту, я заметил, что у них вот поля, потом кучка домов. Опять поля, кучка домов. У нас вот, если идет массив домов, ну, большой, да? Потом колхозные поля, потом опять огромный массив. А у них кучкуются, вот какие-то хутора, там, я не знаю, фермы, как это назвать. Вот именно вот несколько домов, кусок поля, там, кусок полей, потом опять несколько домов. Такие поселки. Ну, а здесь была сплошная, как бы, петруля, сплошной поселок, село. Сейчас время, как бы, ближе к вечеру. Буатаджи. Все здороваются, вот, но людей не видно, потому что, наверное, еще многие на работе, а кто-то спит просто-напросто, потому что очень жарко.
Вот. Ну и еще одно наблюдение большое. У них цветы не в доме, а возле дома. То есть цветы, вот посмотрите, они выставляют вот на порог. В доме места мало, обычно у них тут комнаты маленькие, еще и цветы хранить. И вот они все цветы снаружи. Ну, прикольно. Ну, они опять же оставляют машины, коляски, велосипеды прямо возле порога. Здесь не воруют. Тут все свои, все друг друга знают. Говорят, что воруют только там, где негры, там цыгане. Вот, кстати, видел настоящих цыган. Самых настоящих, натуральных, таких, знаете, с лошадьми, с повозками. У нас тоже есть цыгане, но у нас они какие-то такие более, во-первых, люмпанизированные, а с другой стороны немножко технократические. То есть у них есть там автомобили, там все. Или они бомжеватые очень сильно. А здесь, как вы видите, велосипеды стоят, машины. Вот такая вот улочка тихая. Спят, наверное, люди. Далеко железная дорога, кстати. Ну, собственно, все, что я вам хотел рассказать. Вот вход, кстати, в дом. Смотрите, видите? Вот здесь я живу. Вот такая. Входишь, и ты уже дома расположен. В общем, все, что я вам, друзья, хотел рассказать, я вам рассказал на первом этапе. Я думаю, этого достаточно. Буду в следующих своих видеоблогах рассказывать о том, как я здесь живу, чем занимаюсь и вообще, чем здесь можно заниматься. Ну, по крайней мере, это сейчас отдых, это не работа. Просто я делюсь своими впечатлениями с теми людьми, которым это интересно. Так что до новых репортажей. Всего вам доброго.